В небольшом городке, окруженном лесами и полями, жил кот по имени Хатико. Он был необычным, настоящей загадкой для всех, кто его знал. Хатико выделялся среди других котов не только поведением, но и необычной внешностью, которая сразу привлекала к себе внимание. У Хатико была густая серая шерсть с белыми пятнами разных форм и размеров. Самой удивительной чертой его внешности были глаза, один изумрудно-зеленый, а другой ярко-синий. Эта особенность придавала его взгляду гипнотический эффект, заставляя людей задуматься, не скрывается ли за этими необычными глазами какая-то древняя мудрость. Хатико жил в старом деревянном доме, принадлежавшем семье Смит. Дом стоял на окраине города, словно на границе между цивилизацией и дикой природой. Большой сад вокруг дома был настоящим райским уголком, где цвели фруктовые деревья и ягодные кусты, создавая идеальное укрытие для мелких животных и птиц. За садом начинался густой темный лес, пугающий и одновременно манивший своей таинственностью. Семья Смит обожала Хатико, восхищаясь его уникальным характером и способностями. В отличие от обычных котов, Хатико издавал звуки, похожие на тихий, мелодичный свист. Когда он был особенно доволен, из его горла вырывался низкий рокот, напоминающий отдаленные раскаты грома. Самым удивительным в Хатико было его поведение, больше напоминавшее собачье, чем кошачье, за которое он и получил свою необычную кличку. Он легко выполнял команды, которые обычно использовали для собак. Когда его звали по имени, Хатико всегда прибегал, энергично виляя хвостом. Он даже научился открывать двери, ловко нажимая на ручку лапой. Каждое утро Хатико провожал детей Смитов до ворот, когда они шли в школу. Он шел рядом с ними, внимательно осматривая окрестности, словно телохранитель. Вечером питомец встречал их, сидя на заборе с величественным видом. Соседи удивлялись, наблюдая за котом, который вел себя как преданный пес. Сад Смитов был населен множеством мелких животных. Здесь можно было встретить мышей, кротов и даже редких в этих местах хомяков. Хатико, движимый охотничьим инстинктом, ловко отлавливал и распугивал этих маленьких обитателей сада, защищая урожай хозяев. Однако, в отличие от большинства котов, Хатико никогда не убивал животных ради забавы. Поймав мышь или крота, он аккуратно нес добычу к дому, словно демонстрируя свои навыки. Затем, к удивлению хозяев, он бережно отпускал животное рядом с лесом. Казалось, Хатико просто хотел показать, что он способен защитить дом и сад от вредителей, не причиняя при этом ненужного вреда. Однажды в жаркий летний день Хатико гулял в высокой траве за домом. Внезапно его чуткие уши уловили тихое шипение. Заинтригованный кот осторожно раздвинул лапой траву. То, что он увидел, заставило его замереть на месте. Перед ним лежала крошечная змейка, размером не больше карандаша. Ее чешуя переливалась на солнце, создавая невероятно красивый узор. Маленькие глазки змейки с испугом смотрели на огромного по сравнению с ней кота. Хатико мог бы легко убить змейку, но вместо этого он сделал нечто удивительное. С необычайной осторожностью он взял змейку в зубы, стараясь не причинить ей вреда. Затем он отнес ее в густые кусты малины на краю сада. Там, среди веток и листьев, Хатико устроил для змейки уютное гнездо из сухих листьев и мха. С этого дня началась необычная дружба между котом и змеей. Каждый день Хатико приносил своей подопечной еду, насекомых, лягушат и маленьких рыбешек, которых он ловил в ближайшем ручье. В прохладные ночи он согревал змейку своим телом, спасая ее от холода и защищая от любых хищников. Постепенно змейка привыкла к своему необычному опекуну и перестала его бояться. Она даже начала выползать из убежища, когда слышала приближающиеся шаги Хатико. Шли недели, месяцы, и маленькая змейка росла. К удивлению Хатико, она росла гораздо быстрее, чем он ожидал. Через несколько месяцев она превратилась в крупную змею,
И тут выяснилось нечто поразительное. Это была настоящая кобра, которая никогда раньше не встречалась в этих краях. Никто не мог объяснить, как кобра оказалась в этом маленьком городке, так далеко от своего естественного ареала обитания. Некоторые предполагали, что она могла сбежать из частной коллекции экзотических животных или из передвижного цирка. Но как бы то ни было, теперь эта кобра жила в саду и считала Хатико своей семьей. Несмотря на свои внушительные размеры и потенциальную опасность, кобра была нежна со своим котом, опекуном. Она следовала за ним по саду, грациозно скользя между растениями и обвиваясь вокруг его лап, когда он останавливался. Когда Хатико отдыхал в тени деревьев, кобра устраивалась рядом, часто кладя свою треугольную голову ему на спину, словно ища защиты и комфорта. Хатико, проявляя удивительную мудрость, научил кобру держаться подальше от дома и людей. Он словно объяснил ей, что люди могут испугаться и причинить ей вред. Кобра, казалось, поняла это и стала жить в густых зарослях малины и ежевики у дальнего края сада. Эти заросли стали ее домом и крепостью, откуда она выползала только по ночам для охоты. Ночью кобра превращалась в неутомимого охотника. Она ловила мышей, крыс и других грызунов, которые могли навредить саду. Ее присутствие создало своеобразный природный баланс. Количество вредителей в саду Смитов значительно уменьшилось, что радовало хозяев. Семья Смит, конечно, не подозревала о необычной дружбе своего кота. Они лишь удивлялись, почему в их саду почти не осталось грызунов. Все заслуги приписывались Хатико, которого хвалили за отличную работу по защите сада. Никто и представить себе не мог, что у кота есть могущественный союзник в этом деле. Годы шли, и Хатико постепенно начал стареть. Его движения стали менее стремительными, прыжки не такими высокими. Он уже не мог так ловко охотиться на мышей, как раньше. Но кобра, словно понимая состояние своего друга, всегда была рядом, готовая ему помочь. Теперь уже кобра заботилась о Хатико. Она приносила ему мелких животных, которых ловила во время своих ночных охот. Иногда Смиты находили у порога дома мертвых мышей и других грызунов и удивлялись, как их старый кот все еще умудряется охотиться. Они и не подозревали, что это были подарки от его верной змеи-подруги. Однажды тихую жизнь Хатико и его необычной подруги нарушило неожиданное событие. В соседний дом въехала новая семья. У них был огромный злобный пес по кличке Рекс. Пес славился своим агрессивным характером. Он любил устраивать драки с другими собаками и часто обижал соседских котов, которые в страхе разбегались при его появлении. В один особенно жаркий летний день Рекс, воспользовавшись тем, что хозяева забыли закрыть калитку, пробрался в сад Смитов. Его привлек запах незнакомого кота, и он решил исследовать чужую территорию. Хатико в это время грелся на солнышке, лежа на старой скамейке у дома. Он дремал, не подозревая о приближающейся опасности. Внезапно его чуткий слух уловил тяжелые шаги приближающейся собаки. Старый кот попытался убежать, но его лапы двигались слишком медленно. Рекс, увидев Хатико, оскалился и бросился в атаку. Он быстро догнал кота и прижал его к земле своей массивной лапой. Острые зубы пса уже были готовы вцепиться в горло беззащитного Хатико, как вдруг воздух прорезало громкое, угрожающее шипение. Из густых зарослей малины выползла огромная кобра. Ее чешуя блестела в лучах солнца, а глаза горели яростным огнем. Змея выпрямилась во весь рост, расправив свой внушительный капюшон. Она возвышалась над землей почти на метр, представляя собой грозное и величественное зрелище. Рекс на мгновение замер, пораженный неожиданным появлением столь необычного противника. Его охотничий инстинкт боролся с инстинктом самосохранения. Никогда прежде ему не доводилось сталкиваться с подобным существом. Кобра, не теряя ни секунды, издала еще одно угрожающее шипение и стремительно двинулась вперед, прикрывая собой Хатико. Ее движения были плавными и грациозными, но в то же время исполненными смертельной опасности. Рекс,
быстро оправившись от первоначального шока, решил, что сможет справиться с этим странным врагом. Он отпустил Хатика и с громким лаем бросился на кобру. Его массивные челюсти щелкнули в воздухе, но змея оказалась невероятно проворной. Кобра ловко уклонилась от атаки собаки. Ее тело изогнулось дугой, и она нанесла молниеносный удар, целясь Рексу прямо в морду. Острые зубы змеи вонзились в нос пса, вызвав у него вопль боли и удивления. Рекс отпрянул назад, скуляя и мотая головой. Кровь капала из раны на его носу, а в глазах читалось явное замешательство. Он явно не ожидал, что его противник окажется настолько быстрым и опасным. Кобра не стала развивать свое преимущество. Вместо этого она отползла назад, продолжая прикрывать собой Хатика. Ею капюшон все еще был расправлен, а тело напряжено, готовое к новой атаке, если пес решится на еще одну попытку. На шум и лай прибежал хозяин Рекса. Увидев огромную змею рядом со своей раненой собакой, он застыл в ужасе. Его глаза расширились от страха и недоверия. Он никак не мог поверить в реальность происходящего. «Змея! Огромная змея!» – закричал он, пятясь назад и судорожно пытаясь найти что-нибудь, чем можно было бы защититься. Кобра, услышав крик человека, медленно и величественно уползла обратно в кусты. Она словно понимала, что появление людей может означать еще большую опасность. Перед тем, как скрыться в зарослях, змея бросила последний взгляд на Хатика, словно убеждаясь, что с ним все в порядке. Хатика, все еще дрожащий от пережитого страха, медленно поднялся на лапы и, прихрамывая, направился к дому. Он оглянулся на кусты, где скрылась его необычная защитница, и тихо мяукнул, словно благодаря ее за спасение. Хозяин Рекса, все еще пребывая в состоянии шока, поспешно подозвал свою собаку. Рекс, скуляя и поджав хвост, быстро вернулся к хозяину. Кровь продолжала капать из его раненого носа, а в глазах читался неподдельный ужас. Не теряя времени, мужчина схватил Рекса за ошейник и поспешно вывел его из сада Смитов. Он то и дело оглядывался, опасаясь, что змея может вернуться. Как только они оказались на улице, хозяин Рекса сразу же направился к своей машине, чтобы отвезти пса к ветеринару. Новость о появлении огромной змеи в тихом городском саду быстро распространилась по округе. Многие не верили рассказу хозяина Рекса, считая, что он преувеличивает или выдумал эту историю, чтобы объяснить рану своего агрессивного пса. Смиты, услышав эту историю, начали внимательнее присматриваться к своему саду. Они заметили, что Хатико стал чаще проводить время в дальнем углу сада, возле густых зарослей. Иногда им даже казалось, что они слышат странное шипение, доносящееся оттуда. После этого случая поведение местных животных заметно изменилось. Соседские коты и собаки стали обходить сад Смитов стороной. Даже бродячие животные, которые раньше часто заглядывали в сад в поисках еды, теперь держались на расстоянии. Рекс, после того, как его рана зажила, больше никогда не приближался к забору Смитов. Стоило ему только увидеть Хаттика, сидящего на заборе, как он начинал жалобно скулить и прятаться за спину хозяина. Хаттика и его змеиная подруга продолжали жить своей тихой жизнью. Кобра стала еще осторожнее и показывалась только по ночам. Она продолжала охотиться на грызунов, поддерживая в саду идеальный порядок. Шли годы, и Хатик становился все старше. Его движения замедлились, шерсть поседела, а зрение ослабло. Но Кобра оставалась его верным другом и защитником. Каждую ночь она приползала к окну спальни Хаттика, словно проверяя, все ли с ним в порядке. Когда Хаттика ушел из жизни, Смиты похоронили его в саду под старым деревом. После смерти Хаттика Кобру больше никто никогда не видел и не слышал. Она словно навсегда исчезла, выполнив свой долг перед другом. Эта необычная история дружбы обычного домашнего кота и огромной кобры стала местной легендой.
Она напоминала людям о том, что настоящая дружба может возникнуть между самыми разными существами, преодолевая все барьеры и предрассудки.